И снова здравствуйте, меня зовут Егор Незванов, это СТО Маршака Евроавто. В наших роликах очень часто снимаются европейские, китайские автомобили, иномарки. Почему-то вот отечественные автомобили мы обделяли видео. Но ролик с Вестами, где мы меняли масла в трансмиссии, вам очень понравился, просмотров было много. И я решил, что надо продолжать и снять еще один отечественный автомобиль, тем более с очень интересной работой. Итак, вот наш автомобиль. Lada Largus 2019 года с пробегом 171 тысяча. Под капотом у нас двигатель 1.6, 87 лошадиных сил. Ну, само собой, с механической трансмиссией. Приехал он к нам с конкретной работой, заменить колечко маслозаборника. Ну и попросили посмотреть ходовую, потому что что-то стучит, что-то свистит. Провел я осмотр ходовой. Видно, что автомобиль работает. Ремонтирую периодически, потому что стоят новые рычаги, сзади сайлентблоки поменены. Из того, что я обнаружил, справа нету хомута на пыльнике шрус, и там уже смазка подвылетела. Так, видите, у нас хомута нету. И туда, я думаю, влага уже прилично попала. Если не обойдется установкой только хомута, я порекомендую заменить шрус в сборе. Слева шрус болтается. Люфтит сильно наружный шрус. И оторвалась у нас гофра. Судя по тому, что она уже много раз варилась, неоднократно, и вот она оторвалась. Здесь мы уже не будем менять гофру отдельно, поменяем приемную трубу. Это даже будет немножечко дешевле. Под капотом там низкий уровень жидкости гидроусилителя и само состояние масла гидроусилителя очень нехорошее. И наводит на мысль, что его никогда не меняли. Хотя его также надо менять, как и масло в двигателе, и в трансмиссии, и везде в остальных местах. Что касаемо гидроусилителя. Там у нас присутствует масло. Обратите внимание, в каком оно состоянии. Это первое. А во-вторых, сетка настолько грязью забита. Вот. И еще плюс он был неправильно установлен. Ее изогнуло. Вот у нас тут сетка такая пресловутая. Вот она, грязь какая. Вот. И тут, скорее всего, придется не только заменить масло, а еще с промывкой. Что подразумевает, это не 1 литр масла, а около минимум 2. Ну и вот оно, состояние масла у нас. Но красненькое у них обычно такое прозрачненькое, а здесь очень все плохо. Провели мы осмотры. Все вам показали, отправили на согласование с клиентом. А теперь приступаем к поставленной нам задаче. Что беспокоит клиента? Не сразу гаснет индикатор давления масла. Масленочка красная. Запускаем. Не гаснет. Погасло. Какие могут быть причины? Отсутствие масла, некачественное масло, некачественный фильтр. Все это до нас уже исключили. Я знаю, что у этих автомобилей есть такая болячка. Колечко на маслозаборнике со временем, так скажем, дубеет. И поэтому начинается вот такое вот, как скажем, масляное голодание в начале запуска автомобиля. Чтобы заменить колечко, нам нужно снять маслозаборник. А чтобы снять маслозаборник, нам нужно снять поддон. Но как раз таки вот в снятии поддона здесь закрывается такая сложность, так скажем. Вот у нас вот болты здесь есть, а подвох все в том, что крепление поддона сзади у коробки передач находится там в колоколе. Для того, чтобы снять нам поддон, нам надо, по-правильному надо снять коробку. Но я сегодня хочу попытаться сделать без снятия этого, отодвинувши просто коробку. Ну что, приступаем? Пока автомобиль опущен, я подразберу по капотку. В частности, сниму бачок, откручу опору, чтобы, когда мы двигатель освободим от коробки, у нас было место, куда им двигаться. Ну и, само собой, раскручу коробку по кругу. Вот. Здесь тоже надо кое-что подразобрать. Снял колесо, сразу откручу гайку шруза, ступичную так называемую, потому что клиент согласовал замену шрузов. Обратите внимание, пробка сливная, это стоит от автомобиля Renault Logan.
штатные, которые здесь заводские, они идут по шестигранник. Они сделаны из какого-то мягкого металла, и очень часто слизываются. И многие ставят, что делают грамотно, вот логановскую пробку с логановской шайбой. И все это довольно-таки хорошо служит. Все, открутили. Кручу. Ну вот и все. В принципе, может даже приспособу не доставать, она у нас выпадет. Ну вот, при помощи 3 рук, при помощи нашей изготовленной головки мы все-таки открутили последний болт. Сейчас будем отрывать поддон. Здесь для этого есть удобные ушки, но они алюминиевые, надо быть аккуратным, конечно, они могут колонуться. Снимаю вот этот наш болтик, который я наживил, чтобы у нас поддон не упал на пол, на всякий случай. И все, в принципе. Так. Теперь смотрим, что нам мешает. Ага, нам мешает, нам надо двигатель приподнять чуть вверх. Вот сейчас я. И через маслоприемник должен пройти. Ну вот и все. Кручу маслоприемник. Обратите внимание, видно? Он сразу выпал. Значит, он там у нас совсем не держался. Да, все было верно. Вот наше уплотнение на маслоприемнике. И оно совсем, получается, не держит. Смотрите, он ходит и выходит. Он вообще там не уплотняется. Замечательно выходит. Маслоприемник чистый. Как бы все в идеале. Я думаю, что мы его обратно, наверное, и установим. Заменив только у нас колечко. Вот, он крутится как кольцо на пальце. От того, что рассохлось все. Итак, поддон мы сняли. Как мы это сделали? Как показали? Отодвинули, появилась маленькая щель. Далее взяли головку из набора 1/4 на 10 головка. И ее распилили. Получилась у нас вот такая вот мини-головка. Обрубок, так скажем. Она у нас пролезла туда, куда нужно. Мы зафиксировали отверткой. После взял плавающий удлинитель. И обточили мы ее, потому что он тоже не лез. Зафиксировавшись там головку, вставили удлинитель и открутили. Ну, на словах все, оказывается, очень все просто. По факту это, конечно, не так было легко, но мы с этим справились. Сейчас продемонстрирую, как это примерно там выглядело. Вот так ее здесь поддон просунули. Зафиксировали головку. После вставили наш пьяный удлинитель. Вот так. И отвернули. Болт сложный, два болта эти сложно открутили. Обратно я их ставить не буду. Сделаю как по аналогии вага. У вага идут шестигранники. И пьяным шестигранником на 5, он закругленный. Ну, кто понимает, тот знает. И его вот так вот обратно попытаемся наживим. В интернетах люди пишут, что чтобы не ремонтировать вот эту вот болячку, да, можно просто взять и налить масло, так скажем, выше вот этого места, где у нас вставляется маслоприемник. Если посмотреть по щупу, то, грубо говоря, где-то на 1,5 сантиметра мы наливаем выше уровня и должно работать. Но это не ремонт. Это мы убрали симптом, а болячка-то она как была, так и осталась. И тем более она все-таки засасывает мимо, должна
закачивать масло там, где положено в начале маслозаборника. А еще что самое такое, скажем, немаловажное. Я знал, что на этом автомобиле недавно менялось сцепление. И поэтому вот такой наш, такой, скажем, кустарный колхозный ремонт здесь катит. Но когда, если это делать по-правильному, мы снимаем коробку, мы смотрим состояние сцепления. Если вдруг есть какие-то подозрения на его на неисправность сцепления, тогда в этом случае, ну, мы бы сняли коробку. Ну, тут даже видно, что маховик новый, его недавно меняли. И в нашем случае, да, мы даже немножечко сэкономим клиенту денег, совсем немножечко. Вот, и немножко поразвлекались, но упростили работу. Идея это не моя, я это видел где-то вживую на СТО, там было все похуже немножко. А так в интернетах это пишут, да, что вот так вот делают, режут. У кого-то это получается проще, или просто рассказывают, что это проще. По факту увидели, что надо было поизобретать эту головочку, но в принципе мы добились того, что нужно. Теперь у меня есть такая головка. Приезжайте ко мне снимать поддон, не снимая коробку. Меняем уплотнительное кольцо. Обратите внимание, резиночка стала куском пластика. Чтобы резиночка не завернулась, надо вот так пару раз сделать. Все, теперь она крутится. Сейчас будем ставить обратно. Так, обезжириваем все тоже здесь. Но он все равно натекает. Перед самой установкой еще проверим. Места соприкосновения двух плоскостей всегда вот так вот промазываем. Видно? Поддон поставили. Теперь зальем новое масло. Само собой новый фильтр. Далее обязательно смажем уплотнительную резиночку. Берем новую шайбу и новую пробку. Старая пробка была вот здесь вот изношена по граням. Еще раз повторюсь, это пробка от Renault Logan и шайба тоже. Она лучше, чем вазовская, она не зализывается. Внизу я все подсобрал, масляный фильтр установил, верх собрали. Масло, само собой, мы не стали заливать старое, потому что мы не знаем, что оно было залито. Зальем то, что подходит под опуску и чему я точно доверяю. Так, ну что, мы масло залили. Сейчас запускаем двигатель. Само собой, у нас сейчас масленка быстро не погаснет, потому что у нас система была пустая. Мы заведем двигатель, прогреем автомобиль,
дадим ему постоять, и после этого еще раз запустим, посмотрим, вот после этого, насколько будет масленка быстро гаснуть. Я думаю, что все будет супер. С клиентом созвонились, согласовали работы по тем неисправностям, которые мы отписали. Сейчас мы приступаем к замене шруза. По замене шруза тут, в принципе, ничего сложного нет. У нас два варианта. Или мы откручиваем от шаровой опоры, рычаг уводим в сторону, вытаскиваем шруз, меняем. Или второй способ от кулака. С ним мне иной раз проще, потому что он увел в сторону, не мешает. Но я буду снимать от рычага, что сложнее, только потому, что здесь стоит какой-то нештатный болт. И нам надо установить правильный, хороший болт, потому что все-таки это шаровая опора, это безопасность. Вот, что я и говорил. Не родной болт. Ну, вот он наш неправильный болт, а вот он правильный. Стабилизатор не дает выйти, поэтому пришлось открутить его. Вот так вот. Проверяем состояние шаровой. Ну и пыльник смотрим. Все тут нормально. Так, ну вот он наш шрус. Сейчас мы его собьем. Теперь нам надо шрус снять с полуоси, с палки. Тут два способа есть. Можно молотком выбить, можно взять пневмозубило. Бывают даже съемники. Вот. И самый третий, самый плохой способ, когда стопорное кольцо не сжимается, приходится распиливать шрус и по кускам его разбирать. Надеюсь, что мы обойдемся без этого. Вот это у нас место прилегания пыльник шрус. Здесь небольшая коррозия есть, но я ее все равно почищу, чтобы все было в идеале, чтобы влага не проникала, все было хорошо. Вот он наш шрус. Вроде бы все просто, снял, поставил, но нет. Есть нюансы. Иной раз бывает, что количество шлицов не совпадает, и это надо всегда проверять. Хорошо, когда он не лезет, а бывает, что шлицов не то количество, вроде он сел, а потом в дороге провернул его. Сейчас я распакую его, мы посмотрим, что вообще у нас там лежит внутри. И померим уже на месте на сам шрус и на ступицу. Ну, это полный комплект, очень удобно. Ленточные хомуты. Такие хомуты я очень люблю. Они и держат хорошо. Вот. Не забываем, о чем еще самое немаловажное. Здесь резиновый пыльник. Здесь, в принципе, все без проблем. И такие хомуты с резиновым пыльником идут хорошо. Бывают пластиковые. К примеру, пластик надо сжать, уже там другие хомуты идут более мощные. Чтобы было максимальное уплотнение, чтобы не было никакого попадания влаги. Ну, смазка, что, смазка, шрус, понятно. Так, вот он наш сам шрус. Шрузы всегда идут без смазки. Я не знаю, мне когда-то давным-давно, когда мы еще «Жигули» ремонтировали, мне один какой-то из старых механиков говорил, что если он уже набит смазкой, то значит он восстановленный. Насколько это правда, неправда, скажите мне, отпишитесь в комментариях. Сейчас будем сравнивать. Вообще, по-хорошему было бы посчитать количество шлицов. Здесь посчитать, все совпадает, поставили. Но на эти автомобили редко бывают проблемы с шрузами, поэтому я уже присуну его и посмотрю, насколько все хорошо совпадает. Да, здесь он лезет прям плотничком хорошо. Это первую шлицевую проверили, теперь вторую. И то же самое здесь. Засунули, проверили. Все замечательно. Теперь можно набивать смазку и устанавливать ее. Почему смазку сразу не набил? Потому что если он вдруг не тот, отнести его на склад, чтобы он не был грязный. Не показал, в комплекте еще идет стопорное кольцо новое. Осталось внизу там.
Вот лично я их меняю только по состоянию. Я смотрю на старые, насколько оно сильно расходится или не сильно. Бывает, что на них риски уже идут от самого шруза. В данный момент там очень хороший стопорное кольцо, и поэтому я оставлю его. Ну, теперь его ставим на его место. Сразу, пока удобно, я его зафиксирую. И затягиваем. Здесь главное не переборщить, потому что резина, он ее начинает чуть-чуть подраздавливать. Вот я ее чуть-чуть так подраздавил. И дальше вот так вот. Ну, теперь устанавливаем обратно. И его подзабиваем. Обязательно накрутил гайку, чтобы не испортить резьбу. И там, когда мы забиваем, мы слышим, что он сел, звук поменялся. Но на всякий случай мы обязательно туда заглядываем и проверяем. Все, на месте. Если есть лишний воздух, выпускаем. Далее фиксируем новый хомут. Обязательно, чтобы он везде был ровно. И также стягиваем. Все, установили, покрутили его, все хорошо держится. Лишнюю смазку удалили, если вдруг она появилась, чтобы не думали, что ее выдавливают. И устанавливаем обратно. Не забываем, что мы живем в сыром регионе, так скажем. Обязательно надо смазать вот эту шлицевую, потому что она закисает, бывает так, что на моей службе, так скажем, были, что приходилось кулаки менять. Ни пресс, ни горелка, ничего не помогало. Все, подлез. Сейчас вот это чистить буду. Далее не забываем обязательно привалочную поверхность пыльника к кулаку почистить и смазать смазкой. Чтобы у нас дальше пальчик залез лучше в отверстие, я его тоже смазываю. Вообще по заводу на Рено, ну на ВАЗе, насколько я помню, здесь идет такая пластиковая шайба, как раз которая не дает вот тереться. Но это в оригинале, вот, и чаще всего, что их все теряют, отдельно я посмотрел, в программе ее не найти. Так что мы ставим так, но мы все почистили, смазали, все должно быть замечательно. Далее затягиваем гайку шрус. Сейчас я ее пристрелю немножко. И обязательно на полу опущу в автомобиль, затяну ее диаметрическим ключом с моментом 280. Это немаловажный фактор, потому что не забываем, что у нас здесь ступичный подшипник, который должен затягиваться с определенным нужным моментом. Не в ту сторону. За кадром мы поменяли шур с той стороны. Сейчас затяну ступичную гайку с моментом 280. Ну и после этого протяну колесные болты. Приступаем дальше. Последнее, что у нас осталось, заменить жидкость гидроусилителя. Так скажем, с промывкой. Это не совсем промывка, это метод вытеснения. То есть мы не одним объемом, а обычно двумя объемами выгоняем старую жидкость. Так, а еще я здесь указал на неисправность бачка гидроусилителя. А точнее, не сам бачок, а здесь установлена такая сетка. Она несет здесь важную роль. Она собирает мусор, продукты износа, да.
И вот ее, видимо, в какой-то момент неправильно установили и смяли. Потому что у нее есть одно положение, вот здесь отливка. И она уже работает некорректно, и здесь вот этот пластик сломан. Поэтому мы поставим новый бачок. Вот, кстати, здесь сетка для сравнения. Вот она целая. Мы все это дело отмоем, бачок отмоем, потому что там много мусора в старом, и в этот, само собой, он тоже бушный. И покажем разницу, какое масло было до и после. Чтобы показать разницу, было и стало, я откачаю и налью в стаканчик. Ух ты, ешь ты. Такое чувство, что это моторное масло. Теперь я налью свежее масло для сравнения стаканчик. А уже в этот стаканчик после замены я налью, ну, все поменяем, все установим обратно. Я просто шприцом возьму и нальем сюда, посмотрим. Понятно, что оно будет немного темнее, вот это масло, а может даже и такое же. Но разница будет ощутимая. Сейчас максимально все откачаем из системы гидроусилителя. Потом снимем бачок, помоем все и уже будем выгонять масло. Вот какая она у нас была. Сейчас будет видно. Какой она станет чистой. Наша сетка. Я решил оставить бачок старый. А из нового бэушного я взял только сетку исправную. Потому что этот, в принципе, бачок нормальный внутри. А еще самое главное, что почему я боюсь ставить новый. Вот мне этот кронштейн надо переставить на новый БУ. Но есть вероятность, что здесь все так подзакисло, что будут сложности. Я этот отмою внутри, самое главное внутри. Он будет все такой же красивый, чистый и выполнит свои функции. Настолько, конечно, заброшенный гидроусилитель я не видел. Очень много грязи. Ну вот, мы промыли все. Все довольно чистое. Причина поломки того фильтра, то что вот здесь вот эта выемка должна вставать там в паз. И ее, скорее всего, не попали, не вставили, и вот толкали и сломали. А я сейчас поставлю правильно. Все, вот он сел четко. Вставляю воронку. Емкость для отработанного масла я уже установил. Заливаю. Так я где-то пролью 1,5 литра. Посмотрю по состоянию. Если надо будет еще одну возьму. Если нет, то собираем все. Выгоняем воздух вручную и запускаем автомобиль. Ну все, убираем. Теперь можно ставить бачок. Сразу, чтобы не испачкать ничего тут. Ну вот, сливаем то, что с бачка была последняя промывка. Ну, мне кажется, самую малость отличается по цвету, да? Вот это немножко темнее. Это наше новое. Ну, а это то, что слили как моторку. Все, вставляем обратно наш бачок. Шланги все ставим на место. Теперь заливаем масло уже в наш чистый, красивый бачок. Здесь все залили, воздух вручную выгнали. Двигатель не запускали. Потом я запущу, уже выставлю уровень. Потому что нам надо будет сейчас посмотреть, как там у нас проживает масленка. Ну и напоследок мы возвращаемся к нашей заявленной работе. Машина отстоялась, до этого поработала, проверить, как у нас стала быстро гаснуть масленка. Запускаемся и смотрим.
Прекрасно, сразу погасло. Ну что, подведем итоги. Колечко маслозаборника заменили. Результата мы добились, я считаю, что отличного. Еще даже на моменте пуска у нас гаснет лампочка давления масла, масленка наша. Заменили шрусы, заменили жидкость гидроусилителя с промывкой, с мойкой бачка. Машину поставили на ход. Это рабочая лошадка. Ее цель — это зарабатывать деньги. Для вас там прошло, наверное, минут 15-20. Для меня прошел весь день. Вот время уже без 29, я заканчиваю ее. И вот такой у меня получился день Ларгуса. Надеюсь, что вы увидели, что мы умеем ремонтировать, обслуживать эти автомобили. Даже изобрели приспособу, которая позволяет снять поддон, не снимая коробки. Тем самым сэкономим деньги клиенту. Так что приезжайте. Всего доброго, до свидания.